Добрый день, Александр. Добрый день. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка ФК Универ. Спасибо. Какие впечатления у вас остались от последнего матча против команды Нероман? Ну, впечатления хорошие. Игра сложилась хорошо. И мы понимали, что для нас это своего рода был финал. Победитель попадал в игру за третье место. Ну и сыграли мы хорошо эту игру. Пропущенный гол как-то повлиял на игру команды в целом? Конечно, все-таки мы начинали немножко нервничать, понимали, что этот гол могли проиграть и упустить эту победу. О чем команда говорила во время перерыва, какие-то тактические установки новые? Ну, такой у нас команда опытная, ну, мы и сами понимали, как надо играть и что. Ну, все-таки поболее успокаивал нас тренер и ну, настраивал дальше на игру. Не сказалось ли отсутствие Максима Берлизева и Руслана Щербака, как, э, как заменяли? сказалось. Это у нас как два основных игрока. Руслан Щербак вообще проводит хороший сезон, очень часто забивает, помогает нас в играх. Ну, как бы костяк команды у нас остался. И так и играли. Что можете сказать о команде четыре комнаты, с которой предстоит решающий матч за судьбу третьего места? Ну, четыре комнаты они уже доказали, они нас два раза обыграли. Может, в какой-то степени у нас была недооценка с этой командой, но будем надеяться, что все-таки третий раз нам удастся их победить. Как вы оцениваете целом прошедший сезон для вашей команды Жовстры 2? Надо сказать не совсем удачно. Мы все-таки хотели попасть в финал чтобы в финале уже сразиться и побороться за победу в турнире. Ну, думаю, на следующий сезон будем бороться обратно в попадение в финал.